Слава Богу, братья и сестры, аллилуйя. Я постараюсь немного. Десять минут. Я думаю, мне хватит. Слава Богу, аллилуйя. А, да, да. Аллилуйя. Слава нашему Господу. Я благодарен Богу, что я могу здесь стоять на этом месте и говорить Слово Божье. Это самое главное. Знаете, я хотел бы сегодня поговорить, как бы такая тема, мы немножко ее обсуждали, за, ну как, немножко, мы нормально обсуждали на домашней э, церкви, когда у нас домашняя группа, о, о маленьком члене. У нас есть маленький член с вами, правильно? Какой? Не глаз, глаз двое, это один ни пальцы, ни уши, ничего. А что? Язык. Язык. Он такой маленький, манюний. А сколько делает, да? Аллилуйя. Слава Богу. И зачитаем притчи. Я хотел бы еще раз повториться. Мы ее читали все. слова и знаем, наверное, да? Все знаем эту притчу. Притчи. Какая глава? 18 -я. ну, братья. А какой стих? 21 -й. Аллилуйя. И написано здесь, смерть и жизнь во власти языка. О, слава Богу. И любящий его, любящий язык, его вкусит от плодов его. Отлично. Слава Богу. И любящий его укусит от плодов его. И самое первое, что я хотел бы сказать, самое первое, то, что Господь... Когда говорил Слово Свое, Он творил мир. Аминь, братья и сестры. Он творил все живое. Аминь, братья и сестры. Он сотворил Адама и Еву. Аминь, братья и сестры. Аминь. По Слову Его было сотворено. Но Он дал жизнь всему. Кто? Господь. В его власти, власти языка, Он дал всему жизнь на земле. Все там. Но пришел кто? Обольститель. И тоже языком что? Он проговорил к Еве. Обманул ее обманом. Взял и сказал. И она что? Ушами услышала и поверила. И пришла что? Смерть. Видите, как получается. Бог сказал своим словом, дал жизнь. А дьявол пришел и сказал, вот так, можно кушать, все нормально. А Бог сказал, не ешьте. Предупредил, не ешьте от добра и зла. Не есть. Бо там есть и зло. И получилось так. И я вам скажу, что в нашей жизни язык играет очень большую роль. Правильно или нет? Скажите мне, пожалуйста. Я вот буду говорить, когда я был в миру. Мне говорили, мне никто, я не сам не пошел, взял бутылку водки, открыл, выпил, все нормально, да? Я сам не забыл Мне сделали что? Предложение. Давай выпьем. Давай попробуем. Что? Да что там, рюмку две? Что там, все нормально будет? А домой на карачках. Все нормально, видишь? А кто-то не на карачках, а кто-то погибает. А кто-то еще где-то. И здесь получается та же самое, что у миру присутствует язык, и он ведет к смерти. Кто? Тебя может обоксить друг. Ты даже считаешь его с классным другом. Ну мы с твоим друг, давай что там, давай посидим за столом, давай шашлычок, ну под шашлычок, под закусочку, там раз, два, дай поехали. А там сел в машину, да поехал после этого. И попадаешь в аварию, разбиваешь себя, свою семью, все погибаешь. Почему? Почему? Ты принял решение. Но ты услышал слово, которое было произнесено кем? Кому будет другом или не другом или кем -то. там. Так все в мире происходило. Так и в Библии говорится за все. И были войны, да, и выводил израильский народ Господь. Все Господь говорит. И пророкам говорил Господь. И пророки говорили. И были смерти. И мы знаем также, что Давид, когда он из Версавии, да, кого он послал на смерть? Ее мужа. Послал же на смерть. Куда? Направьте там, где убивают, на стены, когда пошли они на войну. Он же послал своим словом. А он был по сердцу Бога, Давид. Он был по сердцу Бога. Ну тогда его что обольстил дьявол? Он увидел глазами, он увидел наверху, когда ему было нечего делать, он сидел и увидел там кого? Версавы, которая мыла. И он, я не знаю, но я думаю, что он сделал ей предложение какое-то, я не знаю, как там было. Но дьявол обогстил его. И росим его за это. Как говорится, розум его был закрыт на время. А потом он прозрел. Что ж я наделал? Я согрешил. Он лежал, мы знаем, молился там. И молился кому? Господу. И просил прощения у кого? Скажите мне, у Бога. Но пришло возмездие. За что? за то, что он послал куда мужа Варсавий на смерть. О, вот, оказывается, что когда мы живем, жили в мире, и когда мы сейчас живем, что мы можем языком своим людям делать очень больно, очень больно. Но я вам скажу, что то, что все плохие слова мы говорим на кого-то, нам возвращается вдвойне плохое. Мы, мы это должны понимать, что это бумеранг. И мы должны с вами, сколько мы живем, живем сейчас, в данный момент, на этой земле, благодаря Господу Иисусу Христу мы получили спасение Ему. Мы должны контролировать свой язык. Каждую минуту, каждую секунду мы должны свой язык контролировать. Скажите мне, пожалуйста, кто может обуздать свой язык? Это человек совершенный. Йо! только Иисус Христос. Он был совершен. От Него не было ни одного слова, ни одного проклена. Он молчал. Он молчал и не говорил. Хотя он бы словом своим приказать, сколько там было? 72 тысячи ангелам которые ждали от него приказа, и он мог бы уничтожить все, все на земле. Но не было этого. Бо он слышал голос чей? Кто ему говорил? Бог, Отец. И он был послан, для чего он знал это предназначение. И я вам скажу, дорогие мои, каждый человек здесь на земле, рожден по воле Божьей. Если вы этого не знали. Каждый человек рожден по воле и Слово божье Аминь. Я просто, знаете, я так задумаюсь, как вот в мире, как вот в мире вот живет человек, вот обманывает. Ну я такой был, что у меня это было нормально. И я задумаюсь, но человек не знает этого, что я его обманываю. Но Бог-то знает. И я думаю, сколько он меня терпел. Сколько я людей обманул в этой своей жизни. Но Бог терпеливый Бог. И когда я стоял перед Богом ночью, и я молился, я своим языком говорил ему. Бо безмолвие он не услышит. А как ты кричишь к нему, взываешь к нему, когда последняя инстанция, ты знаешь, что сколько он, тогда мы начинаем кричать. А когда у нас все нормально, и в карманах денег полно, тогда все нормально. Еще успеется еще придет. Не, дорогие мои, мы должны слышать голос и призыв Божий. Он бывает говорит, он говорит каждому. Кто-то пришел так, кто-то по-другому, кто-то идет просто-напросто. Я слышал такие случаи, человек идет по дороге. И Дух Святой сходит говорит, я здесь, я жду. Он встает на колено и кается, и плачет. Люди смотрят, говорят, не поймал, что все, и шел, встал на колени, молится, и кается, и плачет. Это проговаривает Бог. И мы с вами, когда молимся, мы не в безмолвии молимся, мы говорим, мы говорим, Господи, Господи, услышь нас. Когда мы, при... когда мы собираемся на молитвенном собрании, когда мы встаем утром, голос услышан, Господи. И мы хотим, чтобы Господь слышал нас. И знаете, когда мы уже стали братьями и сестрами, мы желаем, что, мы желаем кому-то зла. У миру по-другому живется. Миру, гордыня. Уми, умиру на клеп, на, как по-русски сказать, не знаю. На по-украински. На Посплетничать, это нормально. Посплетничать за соседа, что там он, с чего себе какой дел, он взял те деньги в точку госпироба, наверное, что там есть нормально, там можно зарублять. Понимаете? Люди, как говорится, в одном месте сказали, что беременна, а втором уже родила. Так в селе бывает, бывает часто. И что язык, язык, язык. Говорит, папу твоего отца уже забрали, а я, говорит, я не знаю, он еще живет вроде бы за границей, еще не забрали никуда. Понимаете? мы должны следить с вами за языком. Если мы хотим жить хорошо, мы знаем место Писания, где написано. Я хотел бы зачитать, я хотел бы зачитать место Писания от Матвея, от Матвея 12.35. Добрый человек из доброго сокровища выносит доброе, а злой человек из злого сокровища выносит злое. За что это говорится? Скажите мне, пожалуйста, из чего мы выносим доброе? Из нашего сердца, да? Сердце наше. Выносит доброе и выносит злое. И дальше говорится. И дальше говорится, хотел бы сказать, что в Матвея 12, 36, 36, 37, говорю же вам, что за всякое праздное слово, какое скажут люди, дадут ответ в день суда. Ибо от слов своих оправдаешься, и от слов своих осудишься. Нормально. Придем туда, на небо, открывается и поехали. Ну что ты там рассказывал? Теперь расскажу здесь, как оно. Я думаю, там глаза как будут подняты? Вот так или вот так, в землю. Мы, понимаете, мы должны с вами следить за каждым словом. Знаете, я всегда повторяюсь и буду повторять, когда мы приходим к Господу Иисусу Христу, когда мы каемся с вами, когда мы произносим молитву покаяния, своим языком произносим молитву покаяния. Говорим, Господь прости, мы встаем, были грешны, а стали как какой лист. Чистый Бог сказал: я ничего не помню, ничего не знаю. И когда мы здесь, когда мы уже с вами, братья, сестры, и живем в Церкви Божьей, в Иисуса Христа, и мы себя называем верующими, и мы называем себя братьями и сестрами, то мы должны что? Следить самое первое за нашим маленьким языком. Не обсуждать брата за воротами с кем-то там, а если ты что-то имеешь написано в слове Божьем, приди и брату скажи прямо в глаза. Они там посплетнивают. А я не обсуждаю а там. Ну что там. Ты приди брату и скажи, если что-то имеешь против брата или против сестры. Вот это правильно. Вот это правильно. Они здесь посидят на собрании, а пойти дома можно там. Не надо так, дорогие мои. Мы должны с вами быть честными. Мы должны быть Иисус Христос же видит твое. Как ты живешь? Как ты живешь в церкви? Как ты живешь за церковь? Как ты живешь дома? Как ты живешь на работе? Или ты вам сказал, как я работал. Я говорю, как у тебя набежало 180 часов? Я здесь работал каждый день, а ты работал там, не было... 5 или 6 дней, и тебе больше часов, чем у меня. Как ты работал? Где? Но я понимаю, этот парень, он с мира. А я в неделю там приходил, что в неделю приходил. Посмотрел и ушел, как ходил, что ты работал. Понимаете, обман. Меня спрашивает работодатель, хозяин, где я работал, в Финляндии. Ты... Сколько часов он работал? Я ему написал. Он меня никогда не проверял. Я два года работал, он никогда не проверял ни разу меня. Я говорю, а у тебя же есть там написано. Говорит, я проработал вот. Он говорит, я не помню, у меня ничего не написано. Доверие, ребята, доверие. Это очень важно. Обмануть человека, если человек это все равно устроится. Рано и поздно обман выходит наружу. И мы должны с вами понимать это. А, то, а тогда становится как плохо? Подняться тяжело. Имя тяжело иметь. Хорошее. Лучше хорошее имя, говорит, чем пачка денег. А имя хорошее зарабатывается, когда про тебя говорят, вот там есть. вот там есть парень, который может сделать А то там, там, туда, там тебя все разует, парня. А там нормально сделаю. Понимаете? Вот так идет радио, вот так говорят. И когда говорят про тебя, хорошо, то лучшее имя, лучше пачки денег иметь. Лучшее имя иметь. Так в Библии написано, дорогие, это я не придумаю. И мы с вами должны быть детьми Божьими. Бо я вам скажу, хоть дьявол, хоть дьявол и дал языком своим смерть первую. Но я вам скажу, Бог вернул назад жизнь. И назад вернул жизнь вечную нам. Через кого, скажите мне? Через Иисуса Христа. А это самое главное. Да, мы умрем плоским. Но самое главное, чтобы мы с вами имели вот там жизнь вечную. Это очень важно. И нам надо к этому стремиться. И постоянно обуздывать язык свой. Стараться. Кто-то тебя злословит. Кто-то тебя выводит. Лучше промолчать. Лучше промолчать тебе больно. Я понимаю, бывает такие моменты, что хочется разорвать все на себе и показать, как ты прав. Вы знаете, лучше молчать. Лучше молчать, ребята. Это сестры, это лучше промолчать. Аллилуйя, братья, и сестры. Слава нашему Богу. Спасибо Господу, что мы могли сегодня слушать. Давайте поднимемся на наши ноги с вами. Я хотел бы, чтобы мы с вами помолились.